Добрый вечер. Сегодня 17 мая, вторник, 810-й день аннексии Крыма. Заман на АТР. Заместителю председателя Меджлиса Ильми Умерова вынесли предупреждение. Утром к нему пришли трое полицейских с предупреждением о нарушении законов России в организации митингов. Однако Умеров свою вину не признал и ничего не подписал. Он пояснил, что завтра возложат цветы к мемориальной доске на вокзале и проведут молебен. Никаких митингов не запланировано. Вчера с подобным предупреждением пришли к главе Красноперекопского регионального Меджлиса Сание Айметовой. Дело в том, что в этом предупреждении моя фамилия проходит как организатор массового публичного мероприятия. Я возмутился, сказал, что в этом году региональный Меджлис принял решение не обращаться в структуры власти, потому что все равно будет отказ, и решили не проводить мероприятие, которое называется митинг. Все равно уже 2 года не проводили, потому что запрещают. И решили провести 2 небольших мероприятия. Когда я уже текст этого предупреждения пытался прочитать, вернее, я его прочитал, но там везде, где речь идет о каких нарушениях идет речь, стоят прочерки. То есть никакие мероприятия, на самом деле, они тоже не знают, какие мероприятия кто планирует, но пытаются кого-то предупредить. И этим кто-то оказался почему-то я. Я отказался подписать предупреждение, но они ушли. Не знаю, какие действия с их стороны будут завтра. Будут ли они препятствовать проведению молебна и проведению возложения цветов. Но если бы я подписался, это я бы согласился, что я выступаю в роли организатора массового мероприятия. Вчера отдел терроризма и экстремизма принесли мне Саютин Артем Александрович, принес мне предупреждение на дом. Предупреждение было написано, я полностью не прочитала, я только там несколько это прочла. Там, значит, если я провожу митинг, значит, о чем я должна знать, что мы не должны делать. И в последнем абзаце было написано, что Меджлис крымско-татарского народа признан экстремистской организацией, и Курултай тоже. Если я, значит, в своем выступлении после решения суда, если решение суда будет положительное, и я в своем выступлении скажу о том, что употреблю слово Меджлис или Курултай, значит, меня привлекут к ответственности. Я не подписалась, потому что я не хочу предавать свой Меджлис крымско-татарского народа и Курултай. Оккупационные власти Крыма запретили проведение траурного митинга ко дню депортации. В селе Воинка Перекопского района активисты планировали акцию на месте мемориального комплекса, но им предложили присоединиться к пророссийской акции памяти. Активисты отказались. Они обжаловали решение воинского сельсовета в суде, но суд тоже не удовлетворил просьбу крымских татар. 12 мая мы принесли второе согласование о времени проведения массового мероприятия в сельский совет. Потом мы получили отказ. Они сказали, что в это время у них тоже будет проводиться мероприятие, и вообще уже она не может нам выдать эту площадь. Мне лишних проблем не надо. Это нам так ответила голова сельского совета. Потом мы решили подать в суд. Мы написали исковое заявление. Сегодня 12 мне позвонили и сказали, что 13:00 состоится ваше заседание суда. Мы приехали, прошел суд, значит, и вынес такое решение, значит, что отказать. И сейчас я хотела бы прочитать еще доводы вот этого суда, где находит основание считать оспариваемые ответы незаконными, ввиду несоответствия уведомления о проведении митинга, требованиям статьи 7 ФЗ о собраниях, митингах, демонстрациях, шествиях. Уведомление рассмотрено и выданы ответы, которые подписаны уполномоченным должностным лицом.
Крымский правозащитник призывает в День памяти депортированных вместо митингов встретиться под зданием суда. Завтра Северокавказский военный гарнизонный суд проведет заседание по делу Хизбут-Тахрир. Обвиняемые, задержанные в прошлом году в Севастополе крымские татары Руслан Зейтуллаев, Рустем Ваитов, Нури Примов и Ферат Сайфуллаев. Завтра их доставят в здание военного гарнизонного суда Симферополя, откуда будут вести трансляцию с Ростовом-на-Дону. Координатор Крымской контактной группы по правам человека призывает всех неравнодушных перейти под здание суда и поддержать крымских татар в День памяти жертв репрессий. Завтра, 18 мая, в 11 часов в Ростове-на-Дону состоится суд над крымскими татарами, крымскими мусульманами. Это Руслан Зейтуллаев, Рустем Ваитов, Юрий Примов и Ферат Сайфуллаев. Их будут судить. То есть, таким образом, Россия реагирует на 18 мая таким своим мероприятием. Если в прошлом году арестовали этих людей, их было 4, сегодня уже суд. Завтра, вернее, суд начинается. В этом году их взяли 10 человек по такой статье. Такими темпами, в общем-то, немалая часть, видимо, крымских татар и мусульман пойдет под военный трибунал. Просто на ровном месте, без всяких обвинений, без всякого состава, без всякой вины. Поэтому для тех, кто завтра выбирает, как ему завтра провести день, то ли идти в мечеть, то ли, в общем-то, иная выбор. Я думаю, что было бы очень полезно еще завтра очищать или навестить семьи этих людей, родителей, семьи, родственников. Депортация крымских татар – это геноцид, растянутый во времени. Об этом заявила историк, кандидат политических наук Гульнара Бекирова на пресс-конференции на тему «Геноцид крымских татар. Исторические параллели». Заместитель председателя специальной комиссии Курултая по изучению геноцида крымско-татарского народа считает, что ее народ понес страшные культурные потери. Демографические страшные потери, культурные потери, потерян язык, по сути. В какое-то время он вообще не развивался. Масса людей находилась в таком, и находится до сих пор. Мы еще эти вещи какие-то не отрефлектировали, да? О том, что масса людей первые годы, находясь в изгнании, потеряв много людей, да, даже эти психологические аспекты, мы их не понимаем, да? И потом длительное время уже эта политика же геноцида продолжалась, потому что в 1956 году большая часть депортированных народов вернулась в места прежнего проживания. Крымских татар эта милость властей не коснулась. И это такой, знаете, геноцид, продленный во времени. И мы эти вещи мы уже должны, психологи, исторические психологи, специалисты должны рефлектировать уже на уровні современних каких-то научних знань. Тільки перед виступом Джамали, наприклад, 12 травня в Криму були обшуки, пов'язані з кримськими мусульманами, які планували скриту антиконституційну діяльність. Просто замислитесь, да? Скриту, приховано, а потім, значить, там насловуються різні речі. Тобто було заарештовано, потім його відпустили про підписку про невиїзд в тюрмі Умєрова. Через 10 хвилин після його фактично затримання, коли його везли до Симферополя, з'явилась новина на урядовому, тобто це урядове видання ТАСС, там, де Поклонська все прокоментувала. Тобто так само, до речі, і інформаційне висвітлення було щодо визнання Меджлісу Міністерством юстиції терористичної організації. Тобто це не кримський сценарій, це саме сценарій московський. Прокуратура Крыма начала досудебное расследование геноцида крымско-татарского народа. Следователи опрашивают пострадавших, работают с архивами, изучают труды ученых. Уже установлено, что в мае-июне по приказу властей СССР насильно выселены более 225 тысяч крымских татар и людей других национальностей. Сложности у правоохранителей возникают в вопросе жертв депортации, тех, кто сейчас живет в оккупированном Крыму. Поэтому прокуратура просит людей самих обращаться к ним через контакты, указанные на сайте. На сьогоднішній день нами встановлено понад 150 майже потерпілих, які на даний час ще проживають на материковій частині України, і в тому числі в Криму. Основною задачею є встановити юридичний факт цієї події, задокументувати його, проведення розслідування і довести в судовому порядку, що це дійсно був геноцид. Незважаючи на те, що парламент і вся цивілізована спільнота визнала це геноцидом, ми повинні це все, ще раз наголошую, провести встановлено законом процесуальному порядку і щоб було відповідне судове рішення. І багато громадян, які вже не мають живих, їх сім'ї зможуть звернутися до держави-окупанта з метою компенсувати як мінімум матеріальні втрати, які поніс наш народ в 44-му і подальших років.
Крымско-татарский ресурсный центр будет помогать прокуратуре АРК расследовать геноцид против крымско-татарского народа. Юристы центра уверены, что депортация 1944 года должна квалифицироваться именно так. В центре призывают крымских татар, родившихся в ссылке, писать заявление в прокуратуру с просьбой приобщить их к расследованию преступления. И подготовили образец этого заявления. Мы со своей стороны, как Меджлис крымско-татарского народа, как Крымско-татарский ресурсный центр, в первую очередь будем обращаться ко всем людям, которые находятся на материковой части. Это две категории людей. Первая категория – это те, которые непосредственно были депортированы, а вторая категория людей, которые родились в депортации. Но если сейчас говорить о тех людях, которые родились в депортации, то мы подготовили вот такой образец заявления, где нужно будет красным выделены те места, то, что нужно будет дать свои собственные данные, и таким образом, подав заявление в прокуратуру Автономной Республики Крым, этот человек становится субъектом процессуального процесса. Наша задача как можно больше привлечь людей, потому что для того, чтобы показать трагичность, показать, что это действительно был геноцид, это должно быть не 1 десяток людей, а сотни и тысячи людей. Поэтому мы со своей стороны максимально будем работать здесь, на материковой части. На пропускном пункте Чонгар, где формируется батальон имени Номана Челебиджихана, идет подготовка ко Дню памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Подробнее в сюжете. Возле контрольно-пропускного пункта бойцы добровольческого батальона уже установили сцену, на которой завтра будут выступать организаторы, местные чиновники и члены Меджлиса. Сегодня же тут монтируют огромный билборд. Сейчас устанавливают задник, бигборд, который разработали на телеканале АТР. На нем изображена боль нашего народа. Мы провели аналогию с 1944 годом. То же самое произошло и в 2014 году. Естественно, что задолго до 18 мая все организации, которые участвуют в митинге, они получили свои задания. У кого-то задание по безопасности, у кого-то задание по флагам, у кого-то задание по кухне. В общем, все занимаются своими делами. Бойцы верят, что следующий митинг памяти жертв депортации крымско-татарского народа будут проводить в свободном от оккупантов Крыму. В скорбный день депортировали моего дедушку, отца, с Крыма. А теперь же Россия забрала нашу родину, и хочу забрать ее назад. Она никогда не была российской. Она была крымско-татарского народа. Крымско-татарская боль – это наша вместе. Так же самое, как украинская и татарская. Что забрать, она не была никогда Россией, не будет Россия. Она была Украина и станется Украина. По словам заместителя командира штаба гражданской блокады Крыма Изета Гданова, к митингу на Чонгаре, который планируется начать в 16:00, могут присоединиться и жители полуострова. Контрольно-пропускной пункт Чонгар завтра будет работать до 2 часов дня. Будет проходить этот митинг, грандиозный митинг, большой, в городе Генический, поселке Чонгар, непосредственно возле административной границы с Автономной Республики Крым. Завтра до 13:00 будет открыта административная граница в пункте пропуска Чонгар. И все те наши граждане, которые проживают на временно оккупированной территории, будут иметь возможность присоединиться к этому большому митингу. Жителям Крыма, которые не могут выехать на материк, предлагают осуществить ряд протестных акций. В этот день, 18 мая, то бишь завтра, не выйти на свои рабочие места, устроить бойкот. Это первое. Второе. По возможности вывесить черные флаги там, где это возможно. И провести такую акцию по поджогу шин, чтобы был смог над Крымом. То есть это будет так называемый акт поддержки, акт солидарности с крымско-татарским народом в день его депортации с коренной, с родной земли. Также в этот день планируется проведение общеукраинской акции «Сигнал памяти и солидарности». В 12 часов после минуты молчания неравнодушные водители нажмут на клаксоны своих автомобилей. Альмей Мерсале, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР. В Херсоне жители высадили деревья, обновив аллею памяти, созданную в прошлом году. В акции памяти жертв депортации крымско-татарского народа приняли участие и люди пожилого возраста, и семьи с маленькими детьми. 48 человек в одном вагоне.
И вот закрыли, и будь здоров, и поехали. Невозможно в туалет сходить. Что это, боже мой? 18 дней мы ехали туда. Мы не знали, куда. Потом уже 18 дней Узбекистан. Мы станция Джезак, Самаркандская область. Если по дороге там в вагоне кто-то там заболел или умер, брали там река какой-нибудь через мост проезжать, говорит, за руки, за ноги эти военные брали, выбрасывали, говорит, реку. В этом году часть деревьев подсохла, потому что жизнь течет, и здесь очень такой суровый климат, в смысле, что дождей не было, и несколько деревьев высохло. Мы докупили 25 деревьев, и сегодня мы их высаживаем. Пришло тоже достаточно много людей. Это тоже радует, потому что такие моменты, они сближают людей, как и общие беды, и такие, в общем-то, как говорится, и в радости, и в горе. Да? То есть очень показательно. Очень правильно, что именно в Херсоне создан там такой сквер памяти тех, кого депортировали из Крыма, коренных жителей Крыма. Это очень верно, чтобы именно, знаете, хорошими делами напоминать о том, что, чтобы память сохранялась в хороших делах. Это самое важное. Поэтому я и год назад был, и сегодня пришел поучаствовать в этом воскреснике, чтобы убрать сквер. И у меня там дерево, я на протяжении года поливал его регулярно и следил за этим деревом. Мне приятно, что оно растет. Акция солидарности с крымскими татарами прошла в Нижнем Новгороде. Активисты местного отделения оппозиционного движения «Солидарность» провели пикет против репрессий крымских татар. Не обошлось и без столкновений со сторонниками русского мира. Парни, в целом, вот здесь сколько народу прошло за 20 минут, которые я стою, никто вас не поддерживает. Не было еще ни одного человека, который в этой толпе, который стоит напротив вас, сказал бы, что мы с вами. У вас тут 10 человек, очень маленькая кучка, с которой народ не солидарен. А вы себе присвоили право говорить от имени нижегородцев. Напротив прекрасного кинотеатра, прекрасная пешеходная улица. Нет, я говорю от имени тех людей, которые здесь были. И сегодня мы здесь собрались для того, чтобы потребовать от российской власти прекратить преследование крымских татар, продемонстрировать нашу солидарность с крымско-татарским народом. Мы не хотим, чтобы сталинские преступления 20 века вновь повторились в нынешней России. И требуем прекратить преследование крымских татар. На украинских телеканалах завтра в полдень будет объявлена минута молчания. По решению Надсовета по телевидению и радиовещанию Украины телерадиокомпании будут как минимум один раз в час говорить о Дне памяти. Будут прерваны показы комедийных фильмов, юмористических и развлекательных передач, теле- и радиовикторин. Делегация Джамалы на Евровидении состояла из 17 человек, а поездка в Стокгольм обошлась более чем в 3 миллиона гривен. Об этом и не только певица говорила сегодня на своей пресс-конференции. Подробнее в сюжете. Джамала не будет брать российское гражданство. Так она отреагировала на предложение премьер-министра оккупационной власти Крыма Георгия Мурадова сменить украинское гражданство на российское. У мене одне громадянство, дякую, мені іншого не потрібно. Ее победе радуются не только на материке, но и на полуострове. Джамала рассказывает, что в дом ее родителей, живущих в Крыму, постоянно приходят люди с поздравлениями. Российские пропагандистские телеканалы преследуют ее родных. Під нашим домом сплять журналісти каналу «Росія», «Москва-24», «Life News», і вони просто там чекають. І це дійсно так незручно. І вони закривають дом і їдуть до родичей. Вони відмовляються давати коментарі. Вчера президент Украины Петр Порошенко присвоил Джамале звание народной артистки. К награде она отнеслась довольно спокойно. Я люблю Майкла Джексона і Вітні Х'юстон без всяких там народних регалій. І мені здається, що музиканти і артисти, вони дійсно мають по-справжньому бути народними. Вони повинні збирати зали, їх музику повинні слухати. А просто ця медаль, ця нагорода, вона дуже приємна, але в мене особисто нічого не змінилось. Завтра, 18 мая, в годовщину депортации, Джамала обещает быть вместе с народом. Я обов'язково завтра буду на Майдані і буду в оперному театрі.
Я не знаю, чи буде можливість заспівати, тому що там зараз вирішується питання стосовно звуку. Але то, що я буду там, це 100%. Некоторые связывают песню 1944 с политикой, но певица заявила, политикой заниматься не будет. Эльвина Седулаева, Ислам Пинка, Заман, АТР. В администрации президента открылась выставка «Золото нации. Приближение». Выставка содержит 16 фотографий украшений из коллекции скифского золота крымских музеев, которая на момент оккупации полуострова экспонировалась в Нидерландах. Позже, в мае 2015-го, Верховная Рада обратилась к голландцам с призывом вернуть коллекцию. В свою очередь, Россия, незаконно аннексировавшая Крым, также претендует на сокровища. Идут судебные разбирательства. От те золото, яке зараз в Голландії з кримської землі, і на яку мають намір російські окупанти, воно обов'язково повернеться до Криму, і воно буде в кримських музеях. Не можна сказати, що це татарське золото, там немає такої відбитки, що це кримських татар. Але це наших прадідів, давніх. Немає жодної нації, яка б от в один день народилась би, взяла би і пішла. Ми всі маємо своїх попередників, давні культури, давні традиції, давні пам'ятники. Це вже не золото, це духовне наша оця основа, та первобытна. Режиссер Ахтем Сейтаблаев снимет героический фильм «Ее сердце» о крымской татарке Сайде Арифовой, которая во время войны дважды спасла 90 еврейских детей. Съемочный процесс начнется уже в июне этого года в Грузии, которая по своей природе очень похожа на Крым. Роль главной героини сыграет украинка, внучка крымского татарина. Премьера фильма в следующем году. Кинокартина будет на украинском языке с крымско-татарскими и немецкими диалогами. Наша героїня врятувала цих дітей 2 рази. Перший раз від нацистів, видаючи їх за кримських татар. І пройшедши тортури, питки в гестапо, вона не зізналася в тому, що ці діти не є кримськими татарами, а є іудеями. І другий раз, в 44-му році, вона врятувала їх від військ НКВД, від представників НКВД, повернувши їм, якщо можливо так сказати, їх єврейськість, повернувши їм збережної метрики. На этом пока все. Хорошего вечера. Будьте с нами.